пришел помочь тебе. Хорошо. Где он сейчас? Он ушел наверх. Отлично. Я постараюсь вытащить тебя отсюда. Черт! Что за шум? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Попался! Тише, тише, не бойся. Черт! Что там случилось? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Как громко. Откуда этот шум? Не забудь вернуть все на свои места. Вот же дрянь. Труба лопнула. Ну что, пришло время покончить с этим. Не надо, пожалуйста. Думаешь, я этого хотел? Я ни в чем не виноват. Ах ты подлец!
связи со сложившимися обстоятельствами мне пришлось покинуть город, в котором я жил, и переехать на неопределенное время в деревню. На улице уже стемнело, а за окном шел сильный. Нужно вернуться обратно. Сделаю вид, что ничего не произошло. А ну заткнись! А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так.